2022 году от Рождества Христа Попкорн есть у вас? Нет, у меня кола и очки 3D. Продолжайте, продолжайте, интересная передача. Вы Манкурт Звитки. Я не Манкурт, а вы Манкурт. Ну да, я же на России. Я, я я я, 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 фантастич. Продолжайте. Three, two, one. Ukraine vs Russia. Здравствуйте, здравствуйте, господин. Ваши комментарии, пожалуйста. Кто победит? То, Ваши, ваши комментарии, господин. <laughs> Продолжайте. Кто? Здравствуйте. Кто? Вот Россия в 2022 году от Рождества, Креста Полкорн, есть у вас? Нет, у меня кола и очки 3D. Продолжайте, продолжайте. Интересная передача. Ну, стерео идет, нет? Стерео. Пойдем? Давайте, давайте, давайте. Не, не отвлекайтесь. А, так, я же вас вопрос задал. Ваши комментарии по поводу вторжения моего государства в ваше. И все. Так хорошо начинаем. Говорите, оно. Да, так хорошо начинали. Я думал, сейчас А, будет. вы на слив пошли. Я так, понял. Будет, так будет интересно. Я понял. Ваша прямая пошла вниз. Сейчас катится. Я, а, уже. я думал, будет пусть, интересно. Пусть пациент начинает. А, а так пытаться. вы говорите, вы это рассказываете. Комментарии. Вы откуда? Ничего комментировать. Я же не видел ничего. Как я могу комментировать? Вы откуда? Из Израиля. Понятно. А врать зачем. Только что вы сказали, что ваше государство напало на мое, а теперь вы из Израиля. Вы брехун. Доброе утро. Приветствую. Вы откуда? Откуда? Я из России, Калужская область. Я из Киева. О, отлично! На какие темы здесь общаетесь? Смотря с кем. Все зависит, все зависит, с кем я общаюсь, с нормальным человеком или с волочью. А, а как бы критерии распределения нормальных и волочей? По первым трем буквам второго слова. Нормально. Я раз. Значит, я ваша, если вам не нравится моя точка зрения, значит, я уже я так понимаю, правильно? У вас это предпочитание. Нет, мне не нравится. Мне может не нравится ваша точка зрения, но если вы поддерживаете агрессию и убийство людей и стирание городов с лица земли, то однозначно. Конечно, не поддерживаю. Я считаю, надо было это угандошить еще в 2014 году на Майдане танками раскатать вот этот Майдан, ну, чтобы не будет. было столько, столько погибших, столько погибших за вот эти 9 лет. Раз. Очень много людей погибло. Вот а, Януковича надо судить. Кто это сказал? Поднимитесь. Я, я тебе поясню. Зайдешь до меня, окремо. Е, а, Януковича надо судить за то, что он не проявил волю и не раскатал Майдан танки Так чего же вы не судите? Да, он, же у вас, он же у вас прячется. Мы хотели судить, я а думаю, вы, вы его нам я, не отдали. Я думаю, я думаю, что придется еще судить, еще в суде вечер. А туда еще же, сколько, я сколько вам просто. Лет прошу. Да, и еще, знаете как, я думаю, у моя точка зрения понравится. До того, как а, кричали на Майдане Украина это Европа, да, вот, никто, даже не заикал, никто даже не заикался про Россию. вот. А. кричала Україна це Європа. От в першу очередь забрали речі свої і вмотали в Європу. Туди, куди хотіли, туди і вмотали. А потім чемодан вокзал Європу. А потім будете, дан підгорі... вокзал Росії. Верну, поверну. Зрозуміли мене? Ні, ви Зрозуміли? припадали. Ви, ви, ви так, ви, ви так та саме, підгорали, що у вас відео зависло. Можете повторити. Я не я не підгорав, я вам все нормально роз, роз, розказую. Значить я повторяю, а, перед тим, як а, рот відкривати, перед тим, як рот відкривати, чемодан вокзал Росія, то, по-перше, ці патріоти, які кричали, Чмодан Україна це Європа, «Чемодан-вокзал вокзал Європа, зібрали речі і здриснули в Європу. Вам моя думка нравиться? Дуже. Ви Манкурт, звідки? О, я не Манкур, це ви Манкур. Ну так, да, я ж на Росії. А я. Я. Я, недалеко, я не далеко. Я, я, я. <реш> Дасіш Фантастіш, продовжайте. <реш> <реш> так, да. так, ну, так, так я ж питаю, марнкур, звідки? Так вам сподобалась моя точка зріти. А ви ж бачите, й, ви, взяли, та, ж ви ж бачите, як сподобалося. А що ви взяли, що я манкурд? Розміркуйте мені, будь ласка. Розміркувати вам? Ух ти. Це як? А, ви так заб... ви ще й українською мову заб... не згадаєте. Ви забули українську мову і... і невірно слова використовуєте. Та ви що ви кажете? М То звідки ви? Родом? Я ж, вам... я, зу... я ж вам ще раз кажу, біла церква, я ж вам ще раз кажу. Розміркуйте мені, чому я манку. Тому що ви живете. Це не це не розміркуєте, але ладно. Тому що ви живете на Росії і підтримуєте Росію ту, ту країну, яка напала на вашу батьківщину. Яка вбиває бувших ваших А я батьківщина, Радянський Союз. Яка вбиває бувших ваших підвітчизників. Е, в щепки просто. Міста е, рушить. Тільки одні явно залишаються. Ага. Угу. А з якого часу почали рушити міста? З 14-го року. Давайте З 14-го року. З 14-го року. Громадське телебачення дивитесь? Іноді, іноді може, будь-що проскакує. Не факт, я на громадському телебаченні На громадському телебаченні в 14-му році я бачив Мустафа Наєм брав інтерв'ю. У а, Володимира Рубана, генерала, я напомню, український. Так от він там генерал український на, на чисто російській мові розказував, а, як вони заходили в Горловку на обмін полоненими. Так от, там, це той, кого зачек... посили. Зачекайте, зачекайте, не треба мене перебивати. Mm -hmm. Так от а, я от своїми ушами чую, а це відео на Ютубі є. Так я от своїми ушами чув, що Рубан казав, Вухами. що ми зайшли на обмід, і артилерія, українська, ЗСУшна артилерія, працювала по Горловці по Донецьку. Жуть. Що ви мені тут розказуєте, хто там рівняв? Що там? Жуть, 14 просто. року, так, так ви по, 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 почали. І чому ж вона почали... працювала Це по зараз... Горловці і по Донецьку? Шо, шо? Чому ж вона працювала по Горловці і по Донецьку, якщо працювала? А Рубан это той той перця, якого посадили за планирование э, теракту. Ты круто. А теракт, теракт. Mm -hmm. Рубан известен своими антиукраинскими высказываниями и поддержкой боевиков ЛДНР. заявлял что если матери пленных солдат будут на коленях вымаливать у террористов жизни своих сыновей, то в дальнейшем матери и их дети будут правильно голосовать. Также обвинял ВСУ в якобы обстреле городов на Донбассе, а украинские власти в якобы затягивании переговоров по освобождению заложников. В 2015 году Рубан дал интервью одному из российских телеканалов, в котором заявил, что украинцы якобы завидуют жителям территории Донбасса, оккупированной боевиками, и с радостью примут свободы террористов. В интервью Рубан рассказывал, что не видит разницы между воюющими сторонами, мол, о российских войсках речь не идет, цитата. Если вы видели какого-то человека из России или военного, это не означает влияние России, заявлял он. Людей с российскими паспортами называл советниками и инструкторами. Находясь под стражей по обвинению в подготовке теракта, Рубан просил включить его списки на обмен со стороны оккупантов, но этого не произошло. В СМИ Рубана регулярно называли генералом или генерал-полковником, хотя на самом деле он уволился в запас в звании старшего лейтенанта. Рубана обвиняли, что он зарабатывает на заложниках. Родственники тех, кто сидел в плену, рассказывали о шантаже. Мол, так называемый генерал и его люди требовали деньги, чтобы достать человека из плена, иначе семья больше его не увидит. И добавляли, что этого требует другая сторона. В 2018 году Владимира Рубана задержали на контрольно-пропускном пункте на Донбассе с внушительным арсеналом оружия. Он вез оружие с оккупированной территории, чтобы устроить террористические акты. По версии СБУ, Подготовка теракта происходила по указанию России. Должно было быть как можно больше трупов, крови. Речь шла о тысячах погибших, в результате чего люди должны выйти на улицу, а войска должны вернуться из зоны АТО и прийти на Киев, чтобы показать, что в Украине есть гражданская война. Следствие считает, что еще в ноябре 2017 года Рубан решил совершить масштабный теракт в Киеве, чтобы дать возможность России начать полномасштабное наступление и под видом миротворческой операции ввести на территорию Украины российские войска. Знади Савченко, mm -hmm. да? А Надію Савченко випустили? Випустили. Випустили. Дуже добре, що випустили. А як ви я думаєте, та так, так, так чому ж все-таки там... плану? Зачекайте! Ні, ні, Зачекайте. Я, вам, я вам задав питання. Так чому ж все-таки стріляли? По горловці, по Донецьку? І по Луганську, авіація стріляла. Так, Хай по Луганську, так, і по Луганську, Руб... і авіація. — буде... Хай буде гречка, руба посадили. — Так чому? А... чому? Так я думаю, чему? За... А он там и сказал, чему. Чему? Ну так вы можете сами посмотреть -по это видео, и он там сказал, чему. Запугивание населения. М -м -м. Запугивание населения. Да, да, да. Вот как так. Как интересно. Да, ну что, запугали? Ага. Запугивание населения. И когда же началось запугивание населения? Ну, вот удар по э, центру Луганска, это тоже запугивание населения. Да, там это... ни, одного военного, да... ни одного военного, подождите секунду, там ни одного военного не погибло. Там гражданские люди погибли, что, я вам напомню. Что, что было в здании Луганского был совета на тот момент? Да какая разница, там люди какая мирные разница? погибли. Правильно, то, что там был штаб, то какая разница? Неважно. неважно когда, там, начались, когда, там начались обстр... когда начались обстрелы, да, и, и, шла, и шел штурм, по-моему, Саур-Могилы или что-то такое. И как только туда самолет прилетел, то и штурм закончился на какое-то время. Как, как, какая Саур могила? Ну, я не помню. Может, Сейчас не саур там... Может, не Да, в 14 -м. Может, не Саур могилы, но какой-то там они хотели взять. Эту. А мы взять высоту, там еще, высоту да, еще Вот К, смотрите, когда вот вы... военные действия, Когда начались военные действия на востоке Украины? И после чего? Ну, когда Турчинов объявил АТО. тогда и начались. Из-за чего Турчинов объявил АТО? Давайте сразу разберемся, что такое АТО. Что вы понимаете? АТО. Антитеррористическая операция. Когда Турчинов объявил да, АТО? Так. Какими подразделениями проводится вообще антитеррористическая операция? Вы сбегаете, Мы не, не то самое. Когда. Э, тьфу, когда елки -палки. Когда Турчинов объявила то. В 14 году. Точнее, месяц. в апреле. Месяц, в апреле. Дату. Ну, я не помню. Хорошо, так. давайте по-другому. После того, как Гиркин захватил славянский ледок? Тоже не помню, может... А может я помню, после, может, конечно, нет. после. То есть террористические после. отряды российские, Российской Федерации, как минимум террористические отряды, а так переодетые военные, зашли в Укра... да. на украинскую территорию, нарушив государственную границу и захватили мирный город Славянск. Так, количестве каком? Ну, давайте уже называть... Да, абсолютно не важно. Вы раз... да? Нет, важ... нет, это важно. Это нет. очень важно. Вот здесь дьявол кроется в деталях. Нет, начиналось... Дьявол первое, в деталях. Значит, первый отряд был 50-60 человек, нет. а потом он наращивался и наращивался. И, и, и а и за счет чего и он, он наращивался? А там военкоматы славянские были? А военкоматы Причем российские тут, славянские? При чем тут военкоматы? Присоединялись, и те, что туда раньше завезены были, и часть и местного населения никто не с этим не спорит, и дополнительные отряды уже подходили, и все остальное. Это было комплексное решение. Понял, понял. Так, а как гирких стрелков вышел из славянка, окруженного Славянка? Не, не, вы сейчас прыгаете. Мы разбираем, когда почему и когда началась антитеррористическая операция, и почему начались обстрелы. Неудобный вопрос, да, вам я задал? Нет, нормальный вопрос. Так э, только, нормальный? только только вы спрыгнули на дальше, потом можем раз разбираться. Ну, ну в принципе Все по порядку. Понимаете, как? Да, по порядку. Но в принципе для чего зашел туда Киркин Стрелков Ищи, с этой группой 56 человек? Вот. Так вот интересно, знаете что? Интересно, во-первых, заявление в Печерском суде Киева, заявление бывшего мэра Славянска. Нелли Штепе, тут интересно, по поводу Стрелкова. Это, это, это которую по... сместили, законно выбранного мэра Славянска, кто бы она там ни была и какой бы этой ориентации ни была. Да, то, она под присягой. То, суде, то которую сместили и назначили своего, какого-то какого маргинала. Так вот, э, мне интересно, каким образом вышел этот э, стрелков? Нет, вы опять прыгаете. Мы, мы с вами разбирали, мы с вами, почему по по начались обстрелы и почему Турчинов объявил АТО, и в каком это было порядке, что послужило первопричиной. Так, так вот, так обстрелы, вот, перв... так вот первопричиной, первопричиной послужила. Как раз вторжение с Российской Федерации отрядов террористических отрядов военных отрядов как хотите как хотите их можете называть ну, да, по -по последующее за, за этим последующее за этим было расстрел СБУшных подразделения которое ехало в Славянск посмотреть что там происходит на них сделали засаду по дороге И там уже были погибшие офицеры СБУ, и после этого на следующий день была объявлена антитеррористическая операция, и фактически начались уже военные действия. которые впоследствии приводили в том числе и к обстрелу Донецка и других городов и других территорий, поскольку там находились российские и коллаборационные войска. Коллаборационные войска, что за коллаборационные войска, вот это уточните, пожалуйста. Ну, это те самые сепары, сепары которые примкнули. Сепары, вы э, термин такого сепар я не знаю, сепаратисты имеете? Да. Каким судом он был, они призна, признаны были сепарами? За, за, зачем для этого суд? Есть определение там какое-то? Правда? А, ну я, я, что, вас, я что, вам могу определить. Вы хотите что хорошо, назовите сепар. их предателями. Был Советский Союз, смотрите, был Советский Союз, а вы сепар, вы же наверное, голосовали. За вы врете. Вы врете. Вы врете. На такой почве а возможно уже. Вы врете. В Советском Союзе было закреплено право за каждой из 15 республик свободного выхода из Советского Союза. Люди а -а -а. проголосовали и вышли. Все по закону было сделано. Да вы что? А, а да, они зашли в военные силы чужой страны, а люди перешли, некоторые люди перешли на их сторону, взяв в руки оружие. Воевать против своей Понял. страны. Понял. Значит, вы согласитесь, что Крым вышел из состава Украины, точно так же нет. Дальше, не соглашусь. Нет. Это вранье и балабольство. У Крыма не было такого права. В Конституции Украины не было такого права. А? У нас а вы... в Конституции а, Украины, вы в Конституции Украины четко написано, что все территориальные вопросы. Если такие возникнут, решаются на все украинском референдуме. Понятно, понятно. Ну, в общем, этот, как его. Ну, что уже случилось, что случилось. Просто. Ну, да, сказать больше. Вычитали, сказать же не больше не нечего. Не, еще сказать. Декларация э, республики Крым, автономной республики Крым о независимости от Украины, она точь-точь по буке. Такая декларация. В, а, абсолютно неважно. И ссылка там не на выход, не, воз, не на возможность выхода из Советского Союза, я вам напомню, а из-за нестабильной ситуации в Москве, я вам напомню. Была ссылка в Декларации независимости Украины. Абсолютно не абсолютно а, важно. В Украине это очень был важно. проведен референдум, и мы вышли согласно Конституции Советского Союза, точно так же, как и Россия, а которая, вы... которая еще раньше вышла, как и Беларусь, как и все остальные страны. Смотрите, тогда почему проводился референдум только по Украине, а не по всему Советскому Союзу? Потому что в Конституции Советского Союза за каждым республикой, то есть страной фактически, которая образовывала Советский Союз, было закреплено такое право: если страна решает, Какое право? если Какое страна, право? то есть республика Советского Союза решает отсоединиться от Советского Союза, она проводит референдум и имеет на это полное право. А вот вы уже врете, знаете почему? Потому что там процедуры выхода не, не было прописано. Что там, что имеет право на выход, да, но процедуры не было описано в Конституции Советского а Союза. А еще, Союза. кроме всего вот прочего, вы... пер, пер, первая из состава Советского Союза, но если не, не учитывать стороны Балтии, вышла Россия. Да вы что? Прикиньте. Да? А вы знаете, что Россия вообще не вышла из состава Советского Союза. Конечно. Поэтому у них был день независим, у вас. У вас, у, у России у вас, у Манкуртов. Что вы праздновали там, а, который сейчас называется общем, День России? Что вы раньше праздновали? Общем и принципе, что вы праздновали, том, что когда вы сейчас праздноваете на... День России? День независимости. Ну да, День независимости. Ага, и чего же он был в этот день? Учим мы, учим мы часть. Декларация независимости была прослушана. Прикиньте, такое, но... и такое бывает. Да, но независ... там написано, что независимость от Советского Союза. А от кого же вы независимость хотели? Просто независимость. <с adults> суверенитет. Знаете такое слово? Не, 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 не отдавать. Да, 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 суверенитет, независимость от кого? Очки оденьте. Спасибо, что вы комментируете мои действия, правда, с опозданием. См смачного, Дита, смачного. Россия, темное царство. разом Ному віду ніхто не впинить нашу віру всесильну тим, хто приходять, то буде жахливо. Зупиніться на мить, подумайте добре, війна не дає, тільки забере. Зупиніться на мить, подумайте добре, війна не дає, тільки забере. Ми вільні люди. Доля в наших руках, не боимся ничего, Побежим ужах.